Мы ведь чьи-то дети, для каждого из нас слова мамы самое важное и дорогое. Так давайте согреем свою любовью и теплом сердца наших мам. От чистого сердца, простыми словами. Давайте, друзья, потанкуем о маме. Мы любим ее как хорошего друга. И за то, что она все с ней встреча. За то, что у нас... За то, когда нам приходится туго, мы можем всплакнуть у родного плеча. За то, что без утайки и прямо мы можем доверить ей сердце свое. И просто за то, что она наша мама, мы крепко и нежно любим ее. Я решил сварить компот мамин праздник. Взял изюм, орехи, мед, килограмм варенья. Все в кастрюлю поместил, размешал, воды налил, на плиту поставил и огня прибавил. Чтобы вышло повкуснее, ничего не пожалею. Красный перец, лук, тимьян, огурец, муки, стакан. Половину сухаря в свой компот добавляю я. Все кипело, пар клубился, наконец компот сварился. Маме я отнес кастрюлю. С праздником тебя, мамуля, мама очень удивилась, засмеялась, восхитилась. Я налил компота ей, пусть попробует скорей. Мама выпила немножко и зашла в ее, а потом сказала грустно: вот так суп, спасибо вкусно. Люблю свою маму, скажу я вам прямо, и за то, что она... Спасибо тебе, мамочка, за нежность и тепло, за то, что быть мамой порой нелегко, за то, что терпишь трудности и можешь пожалеть, и помогаешь трудностям все преодолеть. Спешу тебе поздравить, я сегодня праздник твой, желаю тебе счастья, радости и будь всегда со мной. Вот какой подарок маме приготовить в этот день? Если этого немало замечательных идей, я из маминого платья скатерть сделаю на стол, только рукава обрежу, подровняю чуть подол. Нарисую на обложке красивые цветы. А какой подарок маме подготовить можешь ты? Ну, а я подарок маме шкаф с камерой разукрашу. Хорошо по потолок, жаль, я ростом невысок. Не нужно ждать праздника, чтобы помочь маме, чтобы сделать ее счастливой. Не нужно ждать чудес свыше. Заботьтесь о ней каждый день. Помогайте ей, чаще говорите, как вы ее любите и цените. Мама для каждого детства и ласка. Мама для каждого добра сказка. Мама покой и всегда утешение. И для нее это стихотворение. Уже здоровье тебя не подводит. Пусть все тревоги пройдут стороной. И пусть поменьше будет волнений. Помни, родная, всегда мы с тобой. Учим первые слова, говорим всегда сперва. Слово мама, слово мама, слово мама. Очень рады ей всегда, улыбаемся, любя. Своей маме, своей маме, своей маме. И сегодня поздравляем и удачи все желаем. Своим мам, своим мам, своим мамам.